И мы женщины, да, мы генераторы энергии, мы, получаем, мы должны получать удовольствие от жизни, мы должны наполняться энергией и эту, эту энергию отдавать своим любимым, детям и, конечно же, мужчинам. И на этом проекте мы прежде всего учим женщин вспомнить о том, что она женщина, что кроме кухни... Да, кроме готовки, есть еще вы любимые у себя. Мудрец, индийский философ Ашо сказал, никто не будет любить вас, если вы не любите себя, никто не возьмет на себя такой груз. Поэтому в нашей школе мы напоминаем вам, что вы должны любить себя и получать от жизни удовольствие. Потому что если женщина в жизни удовлетворена, Удовлетворена как женщина, удовлетворена как мать, как хозяйка, как, как любовница, как, как, как рабочий человек, то вокруг женщины крутится весь мир, потому что женщина есть генератором энергии. Э, у нас в школе мы говорим на многие темы, и у нас работают профессионалы. У нас есть профессиональный психолог, профессиональный сексолог, у нас есть биоэнергетика, которая работает с тонкими полями в организме. Скоро будет шикарное событие у нас в городе Хмельницком, да, будет фестиваль анима. Я вас туда приглашаю, я буду вести туда мастер-класс, и вы можете прийти и узнать все более подробную информацию о том, о чем я говорю в своей школе. Поэтому я вас приглашаю. Большое спасибо Александру, это уникальный проект, я думаю, здесь есть, будет большое будущее уже как вперед. А вас, кто, кто выиграет мой сертификат, мы каждую Через субботу мы делаем девичники. Там, там, там женщина может прийти, расслабиться, выпить чашечку горячего чая, кофе с фруктами, вкусняшками. И мы говорим на очень интересные темы. Мы, мы говорим. На... Вот недавно у нас был стилист по подбору нижнего белья. Следующий наш девичник будет посвящен теме путешествий. Придет представитель туристического агентства. Поэтому я вас приглашаю. Можете брать телефоны, звонить, будем рады вас всех видеть. Спасибо за внимание.